Так, всем доброго времени суток, уважаемые друзья и телезрители. Веста, 2020 год, декабрь месяц, куплен в 2021 году. Пробег 91 тысяча километров, если не изменяет память. Ну, почти 91 тысяча. В общем, проблема у меня начался скрип сцепления при нажатии на педаль. Можете прослушать сейчас. Я думаю, всем отчетливо слышно это. То есть она появилась совершенно недавно. На просторах интернета и ютуба я лазил уже, смотрел, что там нужно будет делать приблизительно, да, и куда что нужно будет брызгать и мазать. Так, это первое, что я хотел бы обратить внимание. Второе, ребята, это то, что у меня болтается, сами понимаете, что, да? КПП, переключение передач. Тоже будем разбираться, смазывать, и немножко туговастенько идет. Так вот, это не реклама, я снимаю первый раз вообще подобного рода видео и выкладываю для тех, кто хочет хоть как-то эту информацию для себя посчитать полезной и использовать ее в дальнейшем, если у кого будут такие проблемы. Смазку литьевую я взял, так как на ютубе тоже была данная ситуация, и молодой человек пшикал ей сюда, и я эту же самую смазку буду пшикать туда. Литол я взял на всякий случай, но я не думаю, что он мне сегодня понадобится. Так вот, приступим. Сначала начнем со сцепления. По ходу дела хочу сказать, что машиной очень доволен. Машина стоит своих денег в то время, когда я ее покупал. Сейчас же, конечно, рынок у нас довольно-таки нескромный, я бы сказал. Но, ребята, машина тех денег стоит. Так, сейчас я еще фонарик возьму.